Друзья, всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Наконец-таки я соизволила, так сказать, появиться сегодня здесь, перед вами, на своем самом первом, самом основном канале, который называется Regina Lions. Всем еще раз привет! Если вдруг вы меня потеряли здесь, то я никуда не пропадаю со своего влогового канала, поэтому переходите по ссылочке внизу на него, подписывайтесь и смотрите наши вложики, наши будни. Ну а сегодня в этом видео я пришла к вам с интересной распаковочкой. Так, мы сегодня будем открывать вот такую вот коробочку, новый боксик от Flacon магазин. Я думаю, вы соскучились уже по распаковкам, поэтому давайте усаживайтесь удобненько, готовьтесь смотреть, будет очень интересно. Начнем, поехали! Наш сегодняшний бокс называется Flacon магазин Fitness Box. И, как видите, вот на мне вот эта вот кепочка, которая тут вот у нас на картинке в коричневом цвете. Мне попалась как раз та самая, которая была представлена на обложке. Я так хотела именно коричневую. Девчонки говорят, что если о чем-то очень долго думаешь, и оно потом сбывается, реализуется, то это, видимо, действительно так, потому что я прямо вот грезила этой коричневой кепкой. Я прям вот хотела коричневую. Черные кепки у меня уже есть светленькая, мне не очень понравилось. А вот эта вот коричневая с надписью Z, это вообще самое то. Тем более я прикупила себе белые кроссовочки совсем недавно на днях. И вот эта вот надпись будет у меня прямо идеально с ними сочетаться. Во влоге все покажу, кстати. Подписывайтесь на влоговый канал, все там увидите. Итак, давайте разберемся, в чем тут вообще дело. Этот боксик у нас называется фитнес. И тут как бы представлено много чего, что идет у нас для спорта. Сами знаете, сейчас лето, да, все девчонки качают попки активнее. Может быть, даже уже все выскочили трясти своими накачанными попками, которые накачали в карантин. И поэтому эта коробочка будет актуальна для всех, для тех, кто еще не накачал, и для тех, кто будет поддерживать свою форму, продолжать, да, потому что накачанную попку нужно обязательно, так сказать, поддерживать. Вот и предназначен этот боксик. Вот в такой вот коробочке. И помимо самого боксика я вам еще покажу один заказик из золотого яблока. Он очень маленький, поэтому я не решила на него снимать отдельное видео. Там всего 2 позиции, поэтому в этом видео я заодно вам и его тоже покажу. Я его сунула уже даже в эту коробочку, потому что мы ходили сегодня на почту вместе с Викой. Также снимали влог для вас очень интересный. Вот, и там уже все узнаете, посмотрите. Как только выйдет, ссылочка будет под этим роликом. Я обязательно прикрепляю все ссылки, про которые говорю. И заглянем вот сюда. Чего только нету, девочки. Итак, давайте посмотрим. Сначала мы, наверное, с вами начнем с такого вот пакетика, который пришел в подарочек вместе с заказиком. Коробочки Flacon. Положили попробовать, что ли. Тут написано «попробуй», знак восклицания. Прямо срочно, немедленно. И если вот так вот просветить пакетик, там вот что-то вот такое вот лежит. Давайте узнаем, что же там. Тут написано «пакет вложения номер 1». Такой красивый пакетик. О, еще заклеено. Делали супер ножницы. Сейчас мы с вами все узнаем, что же там лежит. Надеюсь, что-нибудь из дорогущей косметики. Вот. Девочки, тут вот пусто. Первое — это Max Factor. Вот такой буклетик положили. Кстати, всего две маленькие позиции. И второй пробник — это аромат парфюмированная вода DKNI. Вот так вот выглядит красиво. Смотрите, да? Какой город. Вот. И пробничек обычный, маленький, вот такой вот. Теперь давайте перейдем к бейсболочке. Она так называется, но я зову ее просто кепка, мне так удобнее. На ней висел вот такой вот ярлычок, бирочка, да. Тут написано «За спорт». Вот. И также тут написано, что размер 7, 1/8. Я в этом, правда, не разбираюсь. Читаю вам, что написано. Бейсболка
Корея производитель и продавец Москва. И также есть сайт. Вот такой вот ярлычок. Дальше теперь заглянем в коробку и давайте вытащим вот такую вот огромную еще одну коробочку. Здесь у нас бутылка сока, выжималка, девчонки, для спорта. Это вообще такая крутая вещь, на мой взгляд, должна быть. Так, она у всех синенького цвета идет, как я поняла. Какое тут полосатенькое донышко внутри, симпотненькое. Коробка, кстати, очень жесткая, прям вообще плотная. Дальше. Каждый элемент бутылочки сидит в отдельном пакетике, крышечка, все дела. Ух ты, какая груша. Силиконовая ручка имеется, да, у нас. Тут и надписи всякие. И да, вот она, соковыжималка, видите? Так, посмотрим, что там вообще такое происходит. Тут крышечка. Вот так выглядит. Особо ничем не пахнет. Немножко каким-то чайчиком пахнет. Химией и пластиком ничем не пахнет. Каким-то чайчиком только. Чайчик пили, что ли, уже? И здесь на нижнем ярусе, как ее тут, тоже, что ли, откручивается? Да, тоже откручивается. Вот такой элемент соковыжималки, да, сюда прям вот выжимаем. Цитрусовые, апельсинчик. Короче, такой, да, принцип. Вот берете вот так. Здесь, видимо, закрываете крышечку, переворачиваете. Сюда выдавливаете цитрус. Он у вас сюда через вот эту вот штуку проливается. И тут остается у вас мякиш, да. Потом вы закрываете. И все дела. А вот это что такое у нас? Сейчас посмотрим. Вот такая вот вкладочка. Я там слышала, читала, что это для ягодок. Нужно куда-то ее класть. Тоже вовну. Наверное, мне кажется, вместо вот этой вот насадки нужно будет поменять. И сюда можно будет ягодки, да, бросать. И они будут у вас давать вкусненький сок. Короче, вот такая вот красота. В красивом цвете. Мне, кстати, напоминает какую-то лампу. Так. Лампа, посвети нам путь. Следующее. У нас тут для спорта в ассортименте вот такие вот резиночки попадаются. Кстати, разные. У меня тут жесткость двоечка стоит. И у меня попался такой цвет. Темно-фиолетовый такой. Сейчас посмотрим на резиночку. Я обожаю вот такие вот резинки для спорта. О, нормальная. Самый раз. Но она, конечно, пахнет. Пахнет спортивным магазином. Каким-то спортмастером. Дальше. Скакалочка. Конечно же, как без скакалочки. Вот такая у меня с зелеными ручками. Не помню, всем попадаются такие зеленые или в ассортименте. Так, мне нравится зеленая. Круто. Теперь пошли всякие штучки уже из косметики. Сейчас будем смотреть. Во-первых, здесь от Dr. Jart у нас лежит с вами лосьон для тела объемом 30 мл. Вот в такой упаковочке. Далее Веледа у нас тут вот такая зелененькая. Это у нас наверняка маслица, да? Ой, какое красивенькое масло. Ой, пахнет и цитрусами, и хвойным вперемешку. Аромат. Это у нас березовое антицеллюлитное масло. Парфюмированное масло для душа от Nuxe в объеме 100 мл. Вот в такой упаковочке. Дезодорантик, антиперспирантик, вот такой красивый, необычный, на лето самое то. У меня попался с лимоном и жасмином, он у нас в ассортименте тоже представлен в коробочке. Мне кажется, он пахнет обалденно. Смотрите, вау. Ой, девчонки, тоже вот напоминает Веледа, как раз вон то вот масло, тоже что-то и хвойное, и цитрусовое. В этом запахе присутствует. Вот именно, видимо, наверное, если смешать какие-то композиции, получается вот этот вот аромат. Клоранс вот в такой коробочке у нас представляет тонизирующее масло для тела. Сейчас мы на него посмотрим. Коробочка крутая, но внутри еще круче. Смотрите, вот маленькая маслица сидит, да, вот такое вот желтенькое.
Ой, девчонки, так круто, столько масел, столько много. Далее тут вот такая вот карточка со штрих-кодом, да, чтобы проверить состав. И еще один пакетик, это бронзант для тела, объемом 30 миллилитров, там внутри его много-много-много. Как раз на из флаконов все. И теперь давайте я вам покажу, что я взяла еще в золотом яблоке. Взяла я две вот такие вот крутецкие коробочки с новинками Чупа-Чупс, девчонки. Здесь у меня жидкая помада тинт для губ Кола. И вот такой вот кушончик. Теперь Чупа-Чупс наконец-таки расширили свою линейку кушонов. Раньше у них только был один красненький, красненькой упаковочки. Теперь у них целых 3 вида появилось. А у меня в наличии теперь есть 2. Осталось еще один прикупить, и будет вся коллекция кушончиков. У меня есть красненький, теперь желтенький. Смотрите, какая коробочка, конфетка. И вот такой вот там сидит кушончик. Он запечатанный, я вам пока в этом видео не буду его вскрывать. Тут вот есть вот губочка, все дела. Вот так вот он крутится, да, вот. Такой крутецкий и красивый. Ну и, конечно же, тин с ароматом колы, который мы с вами тоже как-нибудь протестируем. И на этом сегодня все, девчонки. Надеюсь, мы с вами уже совсем скоро здесь снова увидимся. А если хотите еще быстрее, то бегите на наш влоговый канал, подписывайтесь и смотрите вложики вместе с нами. Все, всем пока, до новых встреч, люблю, целую, ваша Регина.